как бы вижу, не подвисает. Так, сегодня важное такое событие. Ну, наконец-то, ну, наконец-то. Размочили, можно сказать, да? Ну, и сейчас я на дополнительном канале, я там говорила по поводу концерта. Ну, здесь, в принципе, не буду много говорить. Поздравляю группу BTS, а также и нас. Такое замечательное событие, концерт. Все в восторге от энергии и профессионализма ребят. Выступали под ливнем почти 2,5 часа без остановки, 23 песни. Все в впечатлении. И такой комментарий, очень много таких комментариев, кстати, дочь называют благословением и уникальной памятью. Мол, теперь этот тур запомнится навсегда. Этот тур запомнят навсегда, в общем, да. Обратили внимание все на сцену, в общем, а также были, они спели новые песни, вокал под дождем и то, как счастливо выглядели все семеро вместе. Многие смотрели онлайн через Weverse и пишут, словно вернулись домой. И, кстати, поделитесь здесь, кто также посмотрел на Weverse. Я подписана на Weverse. У меня, естественно, подписки одна и другая, там и цифровая, и membership. Все есть, все супер. Но, к сожалению, концерт я посмотрела в дороге по ссылке. Мне дали ссылочку, и я посмотрела его по ссылочке. Вот, но на Weverse я хочу в следующий раз, когда будет он 11 числа концерт, я хочу посмотреть на Weverse. Вот, и вам тогда расскажу, в общем, как посмотреть на Weverse концерт. Естественно, у многих нет доступа, но у нас в группе, в телеграм-канале, если вы еще не подписаны, подпишитесь, там в телеграм-канале есть Татьяна, много-много таких вот ссылочек, таких вот прям огромных-огромных ссылочек, где можно было посмотреть этот концерт. Надеюсь, вы ими воспользовались и посмотрели концерт. Также привет-привет, кто присоединяется. Также сейчас размещают. Татьяна там размещает коротенькие видео, а также размещает какие-то фотографии, заметки. В общем, если не подписаны в телегу, подписывайтесь. Что еще хочу сказать, да, по поводу концерта. Как вам? Понравился концерт? Не понравился концерт? Пишите свои впечатления. Это был легендарный день. Все благодарят армии за великолепный концерт, даже несмотря на ливень. Концерт был потрясающий, очень много комментариев в интернете, если вы пойдете, в общем, сходите на различных платформах, много-много размещают рилсов, комментарии с различных стран, и русскоязычные, независимо от того, что есть пост там, кто его пост разместил, да, в любом случае там различные армии, да. Вот. На Weverse обсуждают, и, в принципе, концерт закончился, но все равно можно пойти, там есть фан-клуб, ну, и фанаты обсуждают. Твиттер, Reddit, ТикТок, в общем. Естественно, много кое-чего говорят по поводу билетов, такого очень много обсуждают, это больная тема для всех, потому что просто тысячи не попали на концерты, и пишут об этом, что цены завышенные. Кто-то, возможно, себе просто не может позволить купить такой дорогой билет. Ну, много различных ситуаций, и, в принципе, полным-полно таких жалоб, да. Была удивлена, где увидела такие, где пишут, что 10 000 долларов стоимость билета.
10 тысяч или 7 тысяч? 7 тысяч, по-моему, максимально стоил, да, от 800 долларов до 7 тысяч долларов, до 10 плюс миллионов вон, то есть дальше. Ну, такая цена 2200, ну, по-разному, различные цены называют, ну, в принципе, вот я вам рассказываю, какие цены, да. Вот, на концерте было очень много с различных стран, армий, которые приехали только именно на этот тур. Кто-то посетит 3 концерта, видела очень много таких комментариев. Привет, привет, кто присоединяется, пишите, какие впечатления после просмотра концерта. Основная масса корейские армии, но также были много фанатов из Японии, Китая, США, Европа, Великобритания, Германия, Франция, Сингапур, Индонезия, Таиланд, Латинская Америка. Я еще расскажу, многие пишут, взяли билеты и на 9, и на 11, и на 12, в общем, да. Ну, а также и пишут, что многие, кто-то прилетел специально на этот тур, а многие пишут, что будут следовать, в общем, следуя по BTS по континентам, в общем, да. То есть кто-то реально перемещается с группой BTS и побывает, походу, на всех 82 плюс концерта. Счастливые армии, в общем, так. За сцену, не знаю, говорила или нет, впечатлены все. Сцена в форме корейского флага, очень круто, круто выглядела. Парни еще круче, чем сцена. В общем, если все я озвучила на дополнительном канале, если хотите подробно послушать, о чем я говорила, можете пойти вот на дополнительном канале этот стрим посмотреть. Он только что был. Но я также ссылочки потом попозже брошу и сюда, и на основной канал. Вот, что еще хочу сказать по поводу кей-попа. Скажу вообще сегодня 9 апреля, что происходит в кей-поп. Немножко такое, знаете, можно назвать все новостные какие-то события, обсуждения, такой какой-то хаос происходит, ну, такое наблюдение, если в общем посмотреть на все, что происходит в кей-попе. Естественно, все говорят сейчас, все говорят сейчас о концерте группы BTS. Обсуждают гостей, которые, ну, там еще группы были на концерте BTS, тоже обсуждают, какие группы были, других гостей, в общем, ну, как бы потом очень много комментариев оставляют, желают группе BTS здоровья, чтобы не заболели, в общем, сильно переживают. Вот такая атмосфера, в общем, на данный момент, что касаемо группы BTS и их концерта. Если мы возьмем как бы кей-поп девушек, что происходит у девушек, к примеру, в группе Серафим участница Инчхэ оказалась в центре сразу двойных слухов о романах. Люди нашли совпадение, одинаковые куртки с актером Мун Сан Мином и кольцо, похоже на то, что носит Сон из NCT. В итоге интернет уже свел ее сразу с двумя. Одни говорят, что это мило, другие, что опять втягивают самую младшую участницу в драму. В социальных сетях сейчас настоящий режим детективов разбирает каждую деталь. Ну, заезжена тема, естественно, свинтеры. Даже вообще не хочу об этом говорить. До сих пор это мусолят. Что касаемо Blackpink, одновременно успех и обсуждение. Много просмотров, огромный рекорд об этом пишут. Параллельно всплывают слухи о личной жизни Дженни. Вот, в общем, уже там она с кем-то встречается, но параллельно также не отпускают и Ви.
А Роза обсуждает из-за старого интервью, где она рассказывала, как ей приходилось маскироваться, чтобы встречаться с парнями. Маскировалась она под бабушку Волт. И, например, вот в таком ключе, да. Потом также вот Розы обсуждают ее волосы, что она там красится, в общем, очень часто, что тратит огромные деньги на стилиста, который приезжает к ней буквально на один день, длительные такие перелеты и так далее, чтобы покрасить ей волосы. Это, в общем, обсуждает. Люди смеются, но одновременно понимают, насколько жесткие ограничения у айдолов. Мелкие, но показательные ситуации. Ну, например, Вёнен из Ив получает слухи просто из-за улыбки актеру, а Юджин и Серафим обвиняют в грубом разговоре с фанатом. Любое действие сразу превращается в повод для обсуждения, да, что бы ни происходило. Там подмигнули, там еще чего-то посмотрели, все это сразу же обсуждается и строится теории. Что касаемо мужских групп, немножко помягче, нежели что касаемо девушек. На данный момент, сегодня на 9 апреля. В Stray Kids участнику Хану приписывают отношения с обычной девушкой. Доказательств почти нет, но обсуждение уже пошло. Классическая ситуация, быстро разгорается что-то. Ну и, скорее всего, быстро забывается, да, как мы знаем, например, да, вот сразу вспышка, и потом все, раз, тишина, и никто это уже не вспоминает и так далее. О чем еще говорят? Обсуждают сольную деятельность Хисына под новым именем, а также слухи о вечеринках с блогерами. В институте шок для фанатов ухода участников из компании. Там 2 ушло на фоне десятилетия группы. Многие пишут, что это конец эпохи. На форумах и в соцсетях общий настрой один. Что вообще происходит? 2026 год, одновременно туры, уходы, слухи, скандалы. Если посмотреть вообще глубже, что касаемо кей-попа, это очень важно. Когда, например, читаешь вот эти все комментарии и новости, что касаемо кей-попа, других групп, и немножко становится страшно, потому что мы как бы вот все дождались группы BTS, их возвращения на сцену, сейчас тур, и то, что творится сейчас в кей-попе, как бы немножечко настораживает, если честно. Если смотреть глубже, проблема остается той же, сильная парасоциальная связь, айдолы постоянно на связи с фанатами, создается ощущение близости, и из-за этого любое упоминание отношений воспринимается как предательство. Особенно это бьет по девушкам, к ним требования жестче, реакции агрессивнее. Темы травли и старых школьных конфликтов никуда не делись, старые случаи до сих пор обсуждают, да, вот я сказала, что там Винтер, в общем, такая тема тоже, ну, как бы, если посмотреть статистику, много, что касаемо Винтер, там, Чонгука, но это все старое, в общем, нового там ничего нет, до сих пор обсуждают, и карьеры могут рушиться из-за давних историй. При этом темы личной идентичности остаются почти закрытыми, индустрия все еще не готова к открытости. Если сравнить поколение фанатов, более старшие, глубже погружены, ну, я как бы сейчас объективно, но если как бы раскрыть, вот я блоками вам рассказываю каждую тему, а на самом деле есть на что посмотреть, что послушать, в общем. И также у поколений фанатов старшие глубже погружены, следят за альбомами, историей групп. Молодые больше живут короткими видео, моментами, трендами, и это сейчас очень актуально, что касаемо всех платформ. То есть, и я не раз об этом говорила, у себя также, да, делала сравнение, когда я выгружаю какие-то видео, там, ну, короткие шортики, да, на какие-то темы, и есть статистика, как это смотрит, в общем. То хочу сказать, вот, что сейчас тема каких-то моментов, трендов, видео, и особо никто, в общем, такие глобальные какие-то истории не рассматривает.
Из-за этого культура становится быстрее, но поверхностнее, да. И с одной стороны, как бы, знаете, если объективно оценить ситуацию, что касаемо разбора, вот то, что я вам сказала, по группам и так далее, то, в принципе, это обсуждение только фанатов. Что касаемо глобального кей-попа, особо не обсуждают, ну, особо не обращают внимания на какие-то там пейринги, еще на чего-то. Да, более масштабно как-то мыслят и, в общем, в таком ключе. Здесь я как бы сказала один момент, да, короткие видео, моменты, другой момент, что-то такое глобальное историческое. Я хочу сказать, если в целом кей-поп рассматривают именно как глобальное, да, вот об этом говорят в социуме, да, какие-то статьи и так далее. Но что касаемо молодежи, возможно, даже не только молодежи, это вот короткие какие-то моменты. Особо никто не зацикливается и в это не вникает. Есть разделение между корейскими фанатами и международными, это точно. В Корее сильнее ощущение, что айдол принадлежит публике, поэтому требования жестче. Международные фанаты чаще говорят, пусть живут своей жизнью, но при этом сами участвуют в конфликтах и войнах между фанбазами. Это стопроцентно. Как бы я так обращаю ваше внимание на это. В итоге картина такая: 2026 год – это момент, когда айдолы начали вести себя как обычные взрослые люди. Это очень заметно сейчас. А фан-культура все еще живет по старым правилам, и если точно, в общем, 2018 год. Потому что очень много такого, что касаемо фан-культуры, вот именно еще цепляют моменты очень старого. Сегодня, в общем, группа BTS, поздравляем всех нас, с их выходом. Вот, как бы озвучила вам короткие сводки, что касаемо кей-попа. Группа BTS в движении, в общем. Что касаемо каких-то там слухов, и еще там, ну, мы следим, конечно, за какими-то новыми проектами группы BTS, да. Ну, например, вообще, что происходит у группы BTS, да, а также и слухами. Так мы, конечно, за этим следим, и поэтому я сказала, в движении, да, в этом направлении. Вот, но самое основное остается, как бы, как айдолам сейчас живется в новом кей-попе. Это, наверное, такая важная тема сейчас для обсуждения. Возможно, мы об этом еще не раз поговорим. И как бы закончу, наверное, подытожу, что касаемо вот этих всех слухов и так далее. Позволят ли айдолам просто жить, или так и будет продолжаться дальше, каждая мелочь так и будет превращаться в какой-то скандал, да? Ну, хочу сказать, возможно, вы мне скажете, ой, ну вы же сами там что-то обсуждаете. У нас, кстати, Бусти, приходите на Бусти, а также приходите в телеграм-канал. Есть один, второй телеграм-канал. И, в общем, общайтесь, мы рады всем. И хочу сказать, я сама в телеграм-канале, сама отвечаю на какие-то вопросы, которые мне задают подписчики, и также обсуждаем какие-то моменты, что происходит непосредственно, что касаемо группы BTS. И как бы, да, мы это делаем, да, мы вот фанаты группы BTS и так далее. Но мы не злоупотребляем. Лично я понимаю и как бы держу границы, даже несмотря на то, что я там озвучиваю и делаю расклады, и, естественно, как бы загоняю себя в какие-то рамки и не перехожу границ. Надеюсь. Так, но я еще приду к вам на основной канал, и тоже есть тема для обсуждения. Но немножко попозже, сейчас пойду я по делам. В общем, ну какие дела? Те, кто со мной постоянно, знают, что у меня ланч. Все. Спасибо вам. В общем, встречаемся на основном канале. Так что вы тоже попейте чайку там, да? Кто-то кофейку, кто-то чайку. В общем, до встречи.